то мы понимаем, что люди, которые э, организовали вот этот зеленый туризм, они его до конца не понимают. То есть они не понимают концепцию, э, как это должно выглядеть. Они понимают, что мы сделали хату, мы сделали приготовили борщ. Ну где же ваши туристы? Вот так вот, вот, так вот мне напрямую вчера, ну не вчера, там, в несколько дней назад сказали, знаем мы ваших велосипедистов, мы все лето их ждали, а их нету. говорю, ребята, вы бы еще куда-нибудь заехали там подальше, повыше, там бы сидели ждали. То есть важно что? Важно, это комплексный вопрос. Важно не только приготовить борщ и постирать белье, важно как бы подать это красиво, да? информационную поддержку организовать, придумать, как интегрировать свое, это заведение в какую-то общую систему. Мы предлагаем сделать такую систему, она даже есть, ее не надо придумывать, она есть уже в Украине, мы пытаемся ее сейчас развивать на Черниговский регион, вот эта сеть Велокраина, она делает веломаршруты для, то есть пытается сделать промаркированные или просто на картах маршруты, которые люди могли бы с велосипедами И не знать. С велосипедами, ну пешие, я, я ну, говорю да, в частности да. про эти, про этот вариант. На самом деле пеше ничего не отличается. Но они должны знать, что мы приедем вот в это вот к тете Оле там сады бы в какую-нибудь. И она нас в 11 часов вечера не выгонит, потому что скажет, что я до 10 работаю, понимаете? Или, например, mm -hmm. она приедет и скажет, а где поставить велосипед? Ну, она скажет, то где, где, там вот там, возле свиней рядом поставьте, там и все. То есть важно, велосипеды вы знаете, сейчас некоторые стоят дороже, чем машины, поэтому зачастую велосипедист лучше скажет, я тогда поеду там лучше в палатке заночую, чем непонятно как, где бросать этот велосипед и так далее. Вот, поэтому этот комплекс вопросов, как бы, мы пытаемся сейчас а мы брали, Саш, мы не брали эту книжечку? Куда мы ее дели? Мы, наверное, ее не взяли. Есть как бы перечень требований к этим садыбам. Он на сайте? Есть, есть на сайте на нашем, да. Но мы сейчас, ну, я думаю, быстро не, не будем да. этим заниматься. Суть не в том. Суть в том, что как бы есть рекомендации, в принципе, придерживаясь которых, можно понять хотя бы суть этих процессов, да. Очень важно сейчас, мне кажется, на данном этапе донести каждому вот этому вот властнику властнику, да. властнику именно предпринимателю бизнесу, таку, как мы его называем, в каком формате должен, должен быть построен их бизнес. Может быть, даже научить чему-то. Конечно, это может быть я не самый лучший бизнес-тренер, но могу кое-что сказать, скажем так, в этом вопросе. Мне кажется, что если в дальнейшем как-то развивать этот проект и как-то помогать предпринимателям вот этим, то, скорее всего, нужно именно в эту сторону двигаться. Мне, это мое мнение. Я вижу в этом большой пробел. Ну, вот как бы.